Всем привет. Ну вот филдеры мы доразбирали. Хозяину сообщили все, что надо. Ну и пригнали к нам еще Camry. Мотор 2AZ 2.4. Это тот мотор-паровоз, из которого дым идет из-под крышки клапана. Это просто ужас. Ну и вот на машине у нас, сейчас посмотрим, 220 657 километров. Короче говоря, сейчас я поставлю камеру на подставочку, чтобы вы смогли звук слышать работающего мотора и как он орет. Он просто орет. Это просто ужас. Вот сколько дыму изрыгает этот двигатель. Хотя из трубы у нас ничего нет, не идет. Из двигателя чистота. Вот такая вот интересная машинка у нас будет нынче. Ё-моё, вот это просто валит дым. Короче говоря, такого дыма я еще не встречал ни разу за всю свою жизнь. Сколько, блядь, моторов ковыряюсь. Ну, был как-то один дизелек Nissan. Ну, блядь, чтоб бензиновый мотор вот так работал, это просто ужас. Машинка у нас приехала из Краснодарского края. Может, кто-то ее узнает. Привет хозяину. Так что работа здесь предстоит. Ой-ой-ой. Еще когда заводил, переезжал с места на место, приключений на заднюю и на ДД, у нас раздаются звуки от балансиров, которые находятся внизу. Они тоже стучат. Ну, короче говоря, разберем, увидим, что у нас будет с этим двигателем. Ну, поршневая тут, конечно, стопудово, что мертвая. Но опять же, почему дыма нет, неизвестно. Так что какой-то нонсенс. Обычно из трубы идет больше дыму, чем из-под клапана и крышки. Но в нашем случае наоборот. Из трубы я вот газовал, когда машину привезли, пригнали.
Из трубы вообще никакого дыма нет. А вот из-под клапанной крышки дует очень хорошо. Ну и напоследок дам вам послушать еще минутку времени, как этот двигатель хлопчет. Ну и кому интересно, филдера мы его загнали в отстойник, чтобы он у нас там отдыхал. Ну и вот мои контакты. Кому интересно, пишите. Время будет, всем отвечу. Карта подписчиков тоже уже давно не пополнялась. Видимо, смотрят те, кто уже давно отмечен. Всем пока.